почему мы чихаем, когда смотрим на солнце? Как ни странно, это вовсе не наказание от бога Ра, а не что иное, как рефлекс, в англоязычной литературе известный как синдром Апчхи. Да, он буквально так и называется, и от него страдают до 35% всех людей, если это можно назвать страданием. Яркий свет стимулирует зрительный нерв, а он в свою очередь отправляет сигнал в мозг. У некоторых бедолаг он по пути может задеть еще и тройничный нерв, отвечающий за ощущения в лице и в носу, и в итоге мозг просто так, по приколу, распознает его как раздражение в полости носа, а дальше ты и сам знаешь. Кстати, провоцировать этот рефлекс может не только солнце, но и любой яркий свет. И хотя учение тоже свет, от него ты точно не будешь чихать, зато рискуешь получить отвал башки, если подпишешься на нашу телегу и прочитаешь кучу других интересных фактов.